Ну что, мы уже прибыли на место. С погодой пока все отлично. Сейчас подойдем вниз, к берегу. И может кто-то узнает, где мы находимся. Учитывая тот факт, что сейчас считайте выходные, у нас 4 выходных в Германии. Людей дофига и больше. Сейчас я вам покажу. Вот эта вся аллея полна людей. Но как-то так все распределившись, скажем так, что мы друг другу абсолютно и не мешаем. Тут макаронцы, смотрите, разных вкусов и цветов. И написано 1 штучка евро 90, 5 штучек 9,50. А что там, мои дорогие? А что мы сейчас там увидим? Ну вот. Да здравствует пару выходных. Море. Ну так же, как и я, обожаю море. Зашли в итальянское кафе, так как малышка захотела макаронов. И будем смотреть. А мы с суженым выпьем по кружечке кофе. А малышке макароны закажем. Вот вам цены пасты. Тут цены пицц. А вот название кафе. Заказали маленькую пиццу на двоих и спагетти малышки. Пицца, спагетти. Если кто будет здесь в окрестностях, сюда не советую входить, потому что не очень вкусно. Так что не из лучших выбор. Ну ничего, бывает. Сутячу. И как же Бельгия и без вафель? Конечно же, остановились купить вафли малышки. Посмотрим, что они там заказали. Я еще не видела. Сижу, жду. Что ж, сейчас я вам покажу, что они заказали. Да, с ММДМсиками. Чтоб попа слиплась бы. Красавицы. Красавица. Настоящий детский отпуск. Ой, красавица! Опа! Лека? Приехали в гости сейчас и жарится шашлык. И также купила чипсы, которые я еще не пробовала. Ачо. В Германии таких, кстати, я не встречала, не видела. И могу сказать, что очень вкусные. Алло. Так что начинается отдых, а завтра дальше в другой городок.